Привет. А, привет, Виталий. Как к вам обращаться? Сергей. О чем хотите, Сергей, пообщаться? Ну, я смотрю ваши ролики. Ну как Это смотрю? Я понял. Так получается. Вопрос. Ну что, я с вами. какой-то. Так, как бы. Я слушаю, и мне все интересно, как бы так, просто, ну, как бы я историей не занимаюсь, не увлекаюсь, но то, что вы рассказываете, там, ведете такую образовательную программу, очень интересно, как бы, да, вот. Просто иногда это лень переключить, и вот, когда вопрос задается, и вы начинаете отвечать, и уже слушаешь, и слушаешь, и пока до конца все не узнаешь, что вы хотите сказать. Я понял. Ну, может, вы какую-то тему предложите. А вот, знаете, мне интересно, вы как-то упоминали о Библии, я вот читаю Библию, изучаю ее, и вы считаете, вы, я так понял, что вы не, не христианин, да, вы атеист, и считаете Библию чуть бы не антинаучной, как бы такой, да? ничего да. подобного Библия есть одним из источников для историков по истории древнего еврейского царства ну Ветхий Завет потому что в Новом Завете там истории по сути нет никакой исторических сведений а в Ветхом mm -hmm. Завете отдельные сведения да по истории иудейского царства израильского царства они есть не ну а самая главная цель Библии то что Библия рассказывает о том, что в скором времени Бог наведет порядок на земле. Это вы не верите? Но это да? Евангелие. Об этом говорит. Ну, как бы это, не это старый завет. Красная не линия по всей Библии она говорит о, об одном, что э, Бог наведет порядок. И что в принципе. значит наведет порядок. Ну, ну если вы знаете такую молитву, очень навряд говорится, что, что царство Бога, которое на небе. Оно пришло на землю, да, люди в этом молятся молитве. Но так, а где молят, здесь молят, написано, а... Прошу прощения, что я прерываю. Где здесь? Какое, почему вы из этого сделаете вывод, что Бог придет и наведет порядок? Это исходя из этой молитвы. Не только исходя из этой Откровение очень много говорится о, о том, что как все будет происходить. Откровение. Нет, Иоанна просто Богослова, сама молитва. Вы в виду? Сама молитва очень наш, как бы говорит о том, что не, люди просто произносят эту молитву и не понимают смысл, не ждут этого царства. Вот что. А какой там смысл в этой молитве? Смысл о том, что утверждается, идет утверждение в этой молитве, что Бог придет в скором времени на Землю в какой строчке ну, придет... об этом говорится или это ваш вывод? Ну, текстуально, где об этом ну, говорится? Ну, молитва очень наша сама. Если ну, ее читать, там то, говорится, что? что... Ну, в какой что строчке Бога? это говорится? Текстуально, ну, чем что, это значит, подтверждается? Или общим смыслом молитвы? Нет, это молитва, это Иисус сказал своим ученикам, чтобы они просили о том, чтобы Бог пришел, ну, как бы царство Бога пришло на землю, да. Вот. И как бы это такая общая молитва, которую должны, ну, как бы это общая молитва, которую должны знать и применять в молитве к Богу, вот, этот, вот эту молитву. Вот вы сказали, что Царство Божие придет на землю. Откуда следует угу. вывод, что Бог наведет порядок на Земле? Царство Божие придет на землю. Возможно, имеет другой смысл. Это вы так трактуете, что Бог придет и наведет порядок. Нет, ну я, я вам это самое. сказал, что в откровении очень как бы подробно об этом все написано. Что О будет чем? происходить? Какие, какие этапы? что Господь придет и наведет порядок. Там текстуально этих слов нет. Нету таких слов «откровение Иоанна нет, Богослова». Там, Это нет, ваша там, трактовка, нет, правильно? Там... Нет, просто говорится, молитва говорит о том, что... Так а... либо молитва, либо откровение Иоанна Богослова. Давайте как-то на одном остановимся. Вы начали с откровения. Нет, вы, вы говорите, что э, сама молитва, она, конечно, э, ничего не, не, не открывает. Это просто... Молитва о том, чтобы мы просили Бога, чтобы Он... Мы только что обсуждали Откровение Иоанна Богослова. Вы опять вернулись к Отче наш. Я когда от Отче наш вас спрашивал, вы перепрыгнули в Откровение Иоанна Богослова. Давайте как бы либо о чем-то одном, либо комплексно. Так, Но давайте, задайте вопрос, я вопрос задаю. Где, вот вы сказали, ваша фраза, что Господь придет и наведет порядок на земле. Текстуально этой фразы нет. Не в Отче наш, не в откровении, она да, Богослова. Да, Это да, ваша понятно, трактовка. Понятно. Это трактовка, которая говорит: ну, про, не просто слова на ветер, а если дальше изучать Библию, да, разбираться в Библии, Где раз, изучать? И об об общие говорить. слова вы говорите. Это ваша трактовка Библии, ваша личностная. Текстуально об этом нету ничего нигде. Я могу тексту Библию трактовать так, как я захочу, и какой смысл в споре? Вы просто трактуете Библию не, так, я как вас вам не нравится. Переубеждать, как бы. Ну, вы пытаетесь это делать сейчас. Ну, текстуально вы не, ничего не можете да. подтвердить. Я не знаю, или с вами сложно? Конечно, со мной сложно, потому что Конечно, я как историк молитве требую тех. Текст... Я, как историк, требую текстуального подтверждения ваших слов. Ваши слова текстуально не подтверждаются. Нужно изучать Библию. И что? Я найду там слова о том, что Нет, Бог придет и если... порядок наведет? Нету там таких слов. Ну, не, не сам Бог придет, а придет Его Царство. Нет. Во главе Но с приход кистом. царства не означает, что придет сюда Бог и наведет порядок. Зачем он тогда создал мир, в котором нет порядка? Но то, что нет порядка, это не вина его, а вина людей. То есть Бог дал людям свободу выбора. Люди выбирают да. беспорядок, а не служение Господу. И Господь смотрит на это день, два столетие, тысячелетие уже смотрит да. и не наводит порядка. Почему? Потому что идет, как бы сказать, не война, а утверждение правления утверждение правления Бога на земле. Каким образом утверждение правления Бога и отключился, не выдержал? Я люблю эти богословские э, споры. Моя зацикавленность истории началась в классе 8, 9, 10. Я уже не помню. Э, с того, что мой дед, который был атеистом, но как выяснилось, его батька, то есть мой прадед, был основником Общини баптистської в кривому розі, От, і він на старості років ударився в вивчення Біблії, ходив на ці збори баптистські і так далі. От, і я намагався ну, з ним якось дискутувати, а для цього мені треба було читати якусь літературу, читати Біблію, щоб йому якось протистояти, і читати критичну літературу щодо Біблії. От. Тому я не проти поговорити на такі богословські речі. Але, розумієте, це ще Августин Блаженний, який потратив там все своє життя, щоб аргументовано довести, що Бог є, і так далі. Він сам потім відмовився від цієї думки, тому що ну, зрозумів, решті решт може, він спочатку це все розумів. Про те, що я, як представник знань, спираюся на аргументи, а... Релігіознавці, як представники віри, спираються на емоції. Там аргументів знайти дуже важко. Тому я особисто, може, держава не знає, там чи ви ви визнає, кандидата богослов'я. Я не готовий зараз відповісти, бо цим останнім часом не цікавився. От, е, я особисто не визнаю кандидатів богослов'я. Тому, що вони намагаються використати інструментарії науки, логіку, аргументи і так далі. Але в основі їхньої діяльності лежить віра, тобто те, що перевірити, е, неможливо. А віра базується на емоціях. Тому будь-яка логічна побудова і якийсь висновок, до якого прийшов кандидат богослов'я апріорі, не може бути правильним, тому що в основі лежить емоціональна складова. Довести існування Бога вони не можуть. Це неможливо. Як і неможливо довести неіснування Бога. Але традиційно вважається, що доказ лежить на тому, хто так доводить. Тобто богослови мають довести, що Бог є, а довести аргументовано вони цього не можуть. Тому все, що там. Надбудовується вся ця структура, в тому числі псевдо чи квазія наукова там, кандидат богослов'я, доктор богослов'я, як у них там, Вони, воно все базується на хисткому фундаменті емоційної віри. Це моя така точка зору, не фахова, профанна.